Это название компании, которая создала игру Battle Cats. И... Всем привет, друзья! Сегодня мы играем в Battle of Cats. Ну, короче, Battle жестких котов. Это игра про то, что выробилась в 1952 году. Так. Это игра про то, что мусор на мир, и котики его будут спасать. Первая страна, которую мы будем спасать, называется... Корея? Да. И тут есть вот такие вот пухнастые котик. Такие толстые, такие жирные. Прямо Сарочка, наша кошка. Ага, и поэтому это и буду Сарочка. Вот она уже идет сражаться с этим монстром. Ади, пади. Давай. Она, да. кстати, наносит по нем дуже потужные удары. Давай, Сарочка маленькая, ты сможешь это сделать. Да и Кентик пришел! Тут Кентик с Сарочкой. Угу. Тоже Сарочка. Это же тела банда Сарочек Кентов. И вот из у них тоже вражеское королевство. Королевство цех. Цеха как? там? А, волки в чехтоцах. И они победили, типа, хвостик вот такие. Сарочка. Так, и, Мы получили паштетик! Паштетик! на машинке ехать билет. билет. Билет на фабрику шоколадную. Так, так мы залез... Я буду новый котик, и это... Танк -кэт. вы его будем называть э -э Максик. Да. А что, это по вашему мне имя для какого-нибудь котика? Так, теперь мы будем спасать... Монголию? Да. Зараз най жирника жирні коти будуть на... защищать Монголию. Так. так, так. так. И... и мы зараз моего ультражирного и толстого кота Максика, який готовий их уничтожать. Ну и до Максика прибегет Сарочка. Ага. Не бейте кусок. Усад... О, а это что за это змеюка? Не знаю. Але... Ага. вони для наших котиків все одно небезпечні. Ага. Ми перемогли так. І тепер нападаємо на справжній Китай. Ось це ми йому спасемо. Ми спасемо Китай. Спасемо Китай. О, дивіться, Ми дивіться, дивіться, яка там база. Це пародія на китайську стіну. Аліекспрес вже і китайські стіни підрабатує. Давай, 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 так, що це? Ого, ви бачили? Це Так, типа, что-то было пища. Ну, и наши толстые котики на изи спасли Китай. так, мы теперь покупаем нового котика. и тебе будет, это, это похоже на Сарочку. Так, что это у нас будет Сарикус. Ага. Дикус, ага. пикус, тикус, пердикус, Сарикус. Ага. Не могу ратувати, это перед Таиланд. Ага, это Таиланд. Погнали! Котики вперед! Так, и... Сдавайте змея. Мне как-то сильно близко, до за подошли, но все-таки Максик всех Так, надо заспавнить царикуса. О, так о, ну, о, подожди, о, подожди, о. подожди, это подожди, за тараканы? Стоп, стоп. Что? Что это что это подожди, так, так, наши котики на изи побеждают подожди, и мы победили. Мы спасли Таиланд. Теперь... наши пухнастые котики будут э, готовить Камбоджу. Котики вперед. База Вуду. Че? Как она там? Не знаю, а, и, короче, ты, ну но лицо забавное. Старочка, иди быстро за свободу. И Максик пришел ее помочь. Ну, ей, точнее, помочь. Угу. Так, вы, меня носите потужные удары. Ну и, ну и наша башня наносит потужные удары. Ага. Мы уже били лишнего яйца. Мы их уничтожили. Макака. Так, и наши пух нас так вот, таки перемогли. Так. И мы теперь бьемся на Филиппинах. И... Да, в них банановая хата, стоп. Да не змея, это банановая плодожорка. Теперь я знаю точно, кто это. Это банановая плодожорка. Понос! Создал батли котов! Разум с банановыми кладожорками! <свят> я такая башлыва! Ну ладно, эти... на Арсике вместо старочка растомчить их! У меня есть вопрос, а <свят> какие мозги будут О, дольше? <свят> так, опять эти тараканы! тараканы. О, они сдохли. А, нет, они не сдохли. Всякие Макаки, хоча вони теж макаки. Надала до селі кусик століт топчать їх, дивіться, як вони сильно б'ють своїм uh -huh. топором потужним. І вони просто зробили це бананове дерево і з'їду по бананчику. Ага. Uh -huh. Так і ми отримали кроскет. О, дивіться, який це, це кі... пухнастий, товстий кет Але Це Це корочка. Але, друзі, відео підходить до кінцю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуваме за пора та пока-пока. Пока! пока. пока!